По пропаганде здорового образа жизни поддерживают ее и викуловские подростки. Скажите, пожалуйста, вы из Викова? Да. А давно вы здесь проживаете? Давно. Давно? Давно. Уже более 30, более 30 лет. Вам вообще нравятся места? Конечно, никого? конечно, конечно. Самое родное. А посмотрите, какие у нас березы, красивый лес, когда едешь. Такая красота. И знаете так какие-нибудь что... достопримечательности? Ну, достопримечательности у нас очень красивые. Сейчас, как едешь на Русичи, стелла это красивая стоит. Теперь стелла, когда въезжаешь у нас в село, очень красивая. Ну и в храм можно сходить. Стадион, спорткомплекс. Школа первая, вон после ремонта какая красивая. Провести опрос среди населения о достопримечательностях своего района. Одно из заданий для волонтеров направления ⁇ Плюс ⁇ Они являются участниками областной акции ⁇ Активные выходные ⁇ В этом проекте действительно мы уже участвуем не первый год, уже третий год принимаем участие. Это уже как бы становится традицией. Дети с удовольствием принимают в этом участие, сами уже просятся и ждут, когда настанет этот сезон. Приходят, спрашивают. В этом году они сами зарегистрировались и подали заявку, успели. В общем, и сейчас уже мы начали работать. Главная цель проекта популяризация здорового и активного образа жизни среди молодежи. Лозунг этого лета активный отдых в пределах Российской Федерации. Выполняя задания от куратора проекта, викуловские волонтеры – Открыли для себя много нового. Это вообще очень интересно. Вот ты вроде бы как бы и собираешься с друзьями, вы проводите вместе время выполняете разные задания, это вообще очень интересный проект. Мы выполнили вообще уже 13 заданий, в блоге у нас находится 6. Больше задания понравилось, это, конечно же, фото-дневник. Мы ездили в село Зерное, на озеро Среднее, отдыхали, делали много фотографий. Благодаря акции все желающие могут не просто весело и активно проводить время с друзьями на открытом воздухе, но и получать за это призы. За выполнение каждого задания команда получает бонусные баллы. Итоги акции будут подведены после 24 августа. А между тем организаторы уверены, что активные выходные не просто акция, а в скором времени она станет для всех участников стилем жизни. Совместили приятное с полезным. На прошлой неделе на базе Викуловской школы номер два начала работу профильная смена. Программа лагеря строится по интересам.